Мандрил – крупная обезьяна из семейства мартышковых. Мандрил является ближайшим родственником другого примата – дрила. Оба эти вида состоят также в родстве с павианами, у которых много общих черт. Стоящий мандрил в росте может сравниться с большим ребенком. Высота самца 80 см, вес 25-50 кг. Высота самки 55-60 см, вес 12-15 кг. Когда же мандрил опирается на землю всеми четырьмя конечностями, то он похож на крупную собаку. Выглядит мандрил необычно. В его внешности словно соединились черты павиана, собаки и кабана. Голова этого животного довольно большая, с вытянутой прямой мордой. Эта морда напоминает собачью, однако нос мандрила с сильно расширяющимися ноздрями придает ему сходство с рылом кабана. Это сходство усиливает и тяжелая нижняя челюсть. В пасти скрыты крупные зубы, особенно поражают своими размерами клыки. В отличие от большинства обезьян, у мандрила клыки резко выделяются среди прочих зубов, что указывает на хищный образ жизни. Глаза сравнительно маленькие и близко посаженные, уши среднего размера с едва заостренными кончиками. Конечности у мандрилов среднего размера, причем передние и задние имеют почти одинаковую длину. При ходьбе эти обезьяны держат туловище горизонтально и опираются только на пальцы, что указывает на то, что они много передвигаются на четырех лапах. Ладони и ступни у них более узкие, чем у павианов, а пальцы относительно длинные. Хвост мандрилов короткий. Выглядит он словно купированный обрубок. Тело мандрилов покрыто длинной шерстью, на предплечьях и голенях она короче, а верхняя часть морды голая. Шерсть этих обезьян прилегает к телу и только на макушке топорщится ежиком. Дополняет этот облик короткая бородка у самцов и жесткие вибрисы усы вокруг ноздрей. Но этот портрет был бы неполным, если бы не поразительная окраска. На большей части тела шерсть буровато-темно-серая, на животе белая, а бородка у самцов светло-желтая. Кроме того, задняя часть бедер и прилегающая часть спины голубовато-седого оттенка. У самок он слабо выражен, а у самцов сияет этаким зеркалом. Ноздри и спинка носа у этих обезьян ярко-красного цвета, от нее в стороны расходятся голубые полоски вздувшейся кожи.